Он как будто был во всех скандалах, и как будто сам их искал, и от него это не то чтобы отскакивало, а это наоборот ему всегда по итоге в долгую только на пользу играло, потому что он был такой народный, все его видели в разных ситуациях, и только в плюс это было. Как вы думаете, вот у нас такой еще феномен может появиться? Я думаю, что он точно появится, он будет совершенно другой, какой-то другого типа. У нас появляется много молодых, талантливых, крутых ребят, которые совершенно по-другому работают, по-другому с медиа работают. Владимир Вольфович, да, это он такой один, поэтому и такого второго уже не будет. Но он не искал скандалы все-таки, он искал конфликты. Вот это да.